Добрый вечер, дорогие мои. Я приехал из Следственного комитета и вышел погулять, подышать воздухом, потому что несколько часов в машине, плюс то напряжение, которое нужно было для подготовки, для разговора, конечно, маленечко подвымотали. Спасибо тем, кто поддерживает всячески меня. Это действительно нужно. Но еще больше спасибо тем, кто молится за меня, за отца Иноникия. Я думаю, ваша поддержка очень ценна в этом деле. Значит, я объявляю второй этап. У нас не закончился первый, поэтому те, кто еще способен, пишите письма президенту. Кто пограмотнее, можете юриста задействовать, пишите письма Бастрыкину. То есть прямо в Следственный комитет, чтобы он взял под контроль и держал это дело хорошенечко. Потому что, я так понимаю, в Иваново это бывает сложно. Я в общем-то, по себе знаю. Хотя сейчас, честно говорю, мне показалось, что следователь объективный, подходит пока трезво, и я не увидел пока в нем какого-то особого, значит, недоброжелательности или еще что-то. Но дело-то в том, что там было объявление о том, что те, кто какое-то недовольство выражает по отношению к Чихачаву, что то, что им там не понравилось, могут написать, обратиться вот в третий этот отдел, и их свидетельство приложится к делу. И я так понимаю, что так как епархия умеет организовывать, то понаписали, наверное, некоторые, поскольку это сделать нетрудно, а проверить невозможно. Невозможно. Они просто как свидетели лягут, эти, как свидетельское показание. Но вы можете вот те хорошие рассказы, которые прислали мне, теперь отослать прямо по нужному адресу. Пошлите на имя этого следователя, как простым письмом можете это сделать. Я оставляю в конце адрес Следственного комитета и кому отослать, так и электронной почтой, которые вот здесь указаны, которые стоит. У вас зафиксируется в электронной почте, что вы отправили. Ну и если пришли туда письма, особенно если вы с уведомлением пошлете, то тоже будет у вас там такое письмо. Для чего это нужно? Для накопления базы адвокату. Здесь ведь адвокат на суде будет, как знаете, как ангелы, когда душа поднимается по лестнице, знаете, мы все обсуждаем, в небо, и налетают на нее злые ангелы и говорят: она наша, вот в списке наших грехов ее грехи стоят. А добрые ангелы с другой стороны говорят: нет, вот она наша, добрые дела, вот они здесь все указаны. И поэтому эти добрые дела должны быть собраны в папочку следователя. Кстати, очень хорошо, когда, если когда-то возьмут канонизировать отца Иноникия, уже все будет собрано, свидетельства будут. Я так шучу маленечко. Так вот, единственное, что прошу, вот как пишите добрые, так и пишите. Не надо, не вставляйте вот в эти письма никакой критики, никаких, значит, епископов, никаких, значит, ну, в общем, никого, пожалуйста, не вставляйте, потому что здесь это не нужно. Мы не должны на зло отвечать злом. Вот, мы добрые. Наша сила добрые. Мы добрые. Добро победит. Поэтому, пожалуйста, не надо никаких злых каких-то отзывов и комментариев, тем более каких-то разговоров или указаний на то, что какие-то там преступления совершаются. Это не наше дело. Просто честно, абсолютно честно. Ничего не выдумывайте. Вот как
что-то вам хорошее было в Чихачево, так и пишите. И пишите. И я думаю, что папка получится увесистая. И, в общем-то, аргументов у злых сил будет недостаточно, чтобы батюшку обидеть и наказать. Вот такая борьба. Это так интересно. Так оказался Следственный комитет в каком-то таком центре, где столкнулись эти силы. Но я не думаю, что и с той стороны вот прямо, ну вот, такое впечатление, что это ковид на всех действует. Какие-то вот совершенно неадекватные действия и выпады. Ну, просто люди занимаются. Тот же Ефанов и так далее. Он же давно, можно так сказать, такой неадекватный. Вот так. Это моя просьба. И я надеюсь, что вы меня услышали. И придет Следственный комитет, хорошо бы несколько сотен, а лучше еще тысяч, или весь миллион тех, кто доволен. А довольны же тем, как они съездили, 99% всех, кто там побывал. И это невероятная цифра. Так что ручку вам в руку, и Бог вам в помощь. А ну, клавиатуру можно вам в руку, и Бог вам в помощь. И здоровья всем, радости. Аминь, мои хорошие. Аминь.